Добрый вечер. Добрый. Я из города Криворока, вы откуда? Сейчас в Питере нахожусь. О чем разговаривать? Просто хороших людей встречаю, общаюсь. Темы какие-то интересные обсуждать. Погода, природа. Погода, природа. Все свои плюсы в городах. Тоже интересно. Людей хороших повстречать тоже интересно, потому что много неадекватных, к сожалению. А угу. политика не говорю сразу, говорю. Не говорите? Не. Почему? По той причине, потому что мне очень печально то, что происходит сейчас с одной и со второй стороны. Это раз, во-вторых, я не владею той информацией, которой владеете, допустим, вы, в плане там, начитанности, либо смотри, смотрите новости, либо про, находитесь на этой территории, там, где происходит это все. И я не имею права с вами что-либо обсуждать и спорить. А вообще, как считаете, Путин правильно сделал, что начало слово? Я не буду ничего об этом говорить. Я вам скажу одно, что два дебила это сила. Два дебила. К сожалению, люди страдают от этого, я вам скажу. А почему тут два Потому что я против, что это... все это от политики происходит, понимаете, а мы Угу, я... Дальше действия в дальнейшем, мне просто жал... жалко мирный народ. И с... с одной стороны, и с другой стороны, люди, к сожалению, не виноваты в этом. По той причине, потому что они создавали свои семьи, работали всю жизнь, там образом зарабатывая все квартиры и дома. И с одной и со второй стороны, к сожалению, люди страдают. И я не хочу рассуждать, кто прав, кто дебил, кто кто и тому подобное. Но я, к примеру, вам говорю, как это рассуждают многие. Я понял. Просто вы, наверное, или действительно себя от этого ограждаете, от того, что происходит. Оно же, Если себя ограждать, то ничего не изменится. Слушайте, ну, у меня очень много знакомых, которые, к сожалению, страдали в этом и... и к сожалению, для меня, опять же, я говорю, это болезненно. Знаком... Да? знакомых Мы постраждали с какой с стороны? Этой... С украинской или с российской? И с этой, и с той стороны. У меня, поверьте, Украина и Россия это как брат и сестра. Вот я вам клянусь, что бы вы сейчас мне не говорили, может вы против там, то, что моих слов, но я вам серьезно говорю, я... Для меня Украина и Россия это брат и сестра. И я всегда воспринимаю всех. Вот у меня сколько с Укра... из Украины там приезжали, да, и есть родственники, знакомые, также в России, вот я сейчас с ребятами даже здесь общаюсь, там вот парнишка там с Киева или там оттуда-оттуда, вот оттуда. мы общаемся, мы нормальные, адекватные люди общаемся. Uh -huh. Я вам охотно верю, а вы никогда не пытались разобраться, почему тогда Россия напала на Украину, если это брат и сестра? Обсуждать, рассуждать и обсуждать, поверьте. Ясно. Даже без обид не обижать. Хорошо. Есть люди много, которые здесь этим владеют и будут с вами очень долго ссориться и разбираться. Хорошо, давайте. улитка. Улитка в своей ракушке десь там за, за закрылась. Добрый вечер. Да, здорово. Привет. Я из города Кривой вы откуда? Я из Санкт-Петербурга. На какие темы здесь общаетесь? У меня вот есть список вопросов к украинцам, чтобы они сказали, как Украинские слова звучат по-русски. Давайте я постараюсь. Я, конечно, не прям знаток такой прям. А прям с самого начала у меня просто есть ответы отрицательные. От... Можно с самого начала. Ответы отрицательные. Да, да, все промахнулись, прям просто дно. То есть вы пытаетесь своими вопросами поставить в глупое положение украинцев? Ну я не блогер. Ночью. Ночью. А, Ночью. а какую цель вы преследуете? Ну, самоуважение. Причем здесь самоуважение? Получается так? Не понял. То есть вы нашли какие-то фразы в украинском да. языке, а? Да. Вы... С... Да. Да. да, распечатал. Я да. понимаю так. А причем здесь самоуважение? Ну, просто так посидеть, поугарать. А, это у вас развлечение такое? Сегодня. Сегодня. Ясно. Да. Завтра будет другое. Завтра будет другое развлечение. Вопрос можно задавать? Попробуй. Э, зжиг, заж, зажигалка. Не. Запаль... Я... Запальничка. У меня написано спалахунка. Нет, э, спалахунка это я не знаю. Может у вас там что-то есть э, спалахунка? Запальничка. Неправильный ответ, да? А возьмите переводчик. А ну, возьмите переводчик. Айфон. Да, возьмите айфон и впишите, например, у вас же там есть переводчик. С, с российского на украинский. А ну, мне просто даже интересно. долго, но ну, mm. вот так. бывает. Английский. Выбираем русский. Привет. <coughs> И выбираем украинский. Теперь вот там в самом низу, да? И? Что там спросил? Зажигалка, да? Да, да. Готово. Зажигалка. Зажигалка так и есть. Вот, клянусь. Реально. Видно? А вы же говорили с да. Значит, вы неправильно написали. Может быть, переводчик неправильно переводит. Переводчик неправильно переводит. Хорошо. Допустим, мы с вами немного поспорили. Я вам поставлю ноль. Э, да? Можно вам поставить ноль? Я вам поставлю ноль. А, себе, а, другую. а себе сколько ставите? Пять. А почему пять? Ведь у вас же неправильно там написан ответ. Я себе не ставлю. Вы его можете сразу вычеркнуть, потому что это неправильно. Я себе вычеркиваю, да. Uh -huh. Бабочка. Металлок. У меня написано золотка. Неправильно, да? Металлок. Металлок. Я напишу металлок. Нет, я не угораю. <связываю> <связываю> я, я клянусь, я распечатал с Яндекса, mm -hmm. я не угораю Металлик, Металлик. Лифт, Лифт. Так и будет лифт. У вас на Украине звучит это Миш поверховий дротохит. Друдохит. Смотрите, я в вашем бреде участвовать не собираюсь. Вы нашли. А, хорошо, другой вопрос. Вы нашли хорошо. в Яндексе какую-то. Э, я не знаю, кто там хорошо, что. Да, ну... а, зеркало. Люстерка. Написано. пикогляд. Glad. Неправильно. Правильно. А тут что написано? А, попался. А тут что написано? Ну, Не, вот у, у меня, у меня можете прочитать, что здесь написано? А, да. Ну ты понял. А, ты понятно. понял, да? Пошел. Пошел. Со своими вопросами. Я... Добрый вечер. Добрый. Как ваше? Ничего. Отлично. Я из города Рог, А вы откуда? Смоленск. Смоленск. Какие темы здесь обсуждать В основном невозможно. Давай. Сразу ругай, сразу крик, сразу шум. Давайте попробуем. Дай. Попробуем. Угу. С его начнем. Давайте начнем с того, как вы считаете, Путин правильно сделал, что начал от своего... Да. Ну, я же начну рассказывать, вы начинаете буксовать. Я же начну с Донбасса. Потому что 8 лет его били. И скажете, это неправильно. Правильно. Неправильно, били бом... Донбасс? Кто бил? Да, 8 лет били Донбасс, и за это после, потом уже пошел дальше. То есть 8 лет Россия вот это смотрела, смотрела да, на это. Она туда не вмешивалась. 8 лет. Да, терпела, терпела. В смысле, а почему Россия терпела? Донбасс терпел. Почему Россия терпела? Ну, думали, что Украина образуется. Перестанет этим заниматься. Чем этим? Бомбить свой народ. А зачем Украина бом... А зачем Украина? Зачем надо было Украине бомбить свой народ? Вот в вот, вот, том-то дело, что интересно, почему она начала свой народ. Просто взяла, начала. Же, Просто. Наш бомб... Просто... а бомбит, а бомбит, для чего Непонятно. Ничего, И непонятно. Для нас. Просто начала бомбить Донецкий, Луганг, да? Да, да, да. Кричат наш народ, а бомбить начали. Так а зачем? А, а зачем? За 8 лет не разобрались, почему такое происходило? Да, хотели разобраться. Вам, у вас же хозяева есть. Причем здесь хозяева? Да а, а. они это все диктуют. Так а вы как считаете, почему тогда бомбили Донецкий и Луганск 8 лет? Потому что хозяев слушали и заставляли это делать, потому что, чтоб Россия не влезла туда. Чего? Что значит хозяев слушали и делали, чтобы Россия туда не влезла? Куда Россия не влезла? Ну да, да, да. Так и начиналось. У меня есть другая информация. У меня есть информация, что это Россия бомбила Донбасс и Луганск. Сво... Своих русских людей, да? Ну да. Ну да. Есть расследование биллинг Кэт, как с территории Российской Федерации больше 149 обстрелов происходило по территории Донецкой и Луганской области. Представляете? Ну, я понимаю, ваше СМИ свое говорят. Да? Но... Нет, это не наша СМИ, это независимая э, компания Биллингкэт. Кэт. Давайте посчитаем так. Не только украинские СМИ, будем считать 80-100 стран за вас, они тоже самое будут это говорить, что это Россия. Потому что против России вся Европа идет, это понятно. А зачем, Россия, идут, зачем да. Европе идти против России? Это они Может понимают, это Россия против Европы они понимают, идет? Кто бандит, они прекрасно понимают, кто бандит. Им приказали говорить. Кто? Кто приказал? Америка. Кто этот всемогущий человек? Кто это прик... Америка, Америка. Ну, Америка приказал? Америка ну, приказала. Вы же у вас в Америке. Амер... А зачем Вы это Америке, Америке надо? Надо, надо угу. чтобы Россию развалить, но у них не получается. Чтобы Россию развалить Америке надо. Да, да, они за счет Украины хотят это. Развалить Россию. Смотрите. Понятно, ну там же на, на Украине сейчас посмотри, сколько чужих наемников. Если чисто Украина была, вам давно бы крякнула. Если бы не наемник. А зачем надо развалить Россию? Страна. Зачем? чтоб Россия не хочет полярный мир. Она хочет многополярный мир. А Америке это не нравится. Не нравится Америке, да? Она хочет командовать по жизни всем миром а Россия против. А где Америка об этом говорила, что она хочет командовать по жизни всем миром? Америка никогда не скажет. Она единственная терроризм разводит кругом. Уничтожая все государства, молча и кричит, у нас демократия. Вы никогда этого, может, вы и понимаете, что это такое, но когда, никогда вы этого не поймете. А если Америка хочет, То, а было... если Америка хочет развала России, зачем тогда Америка в 1994 году вас от голода спасала? Нет, убивала. В 1994 году ножки нет, Буша нет. вы кушали? Убивала. Нашли в этих Бушах такого лекарства, которое от этого не рождаются люди. Mm. -то, то есть у вас сейчас, на, не у вас сейчас на пол шестого, не да, не или что? Знает. То есть она в ножках она Буша не лекарства не раздавала вам, не чтобы не вы не рождались, нет. да? жил в это <свят> время в деревне, у меня были свои <свят> курочки. Ага, свои курочки, <свят> мои, <свят> ясно. У меня трое детей. Так у вас, Просто... у вас сейчас, я так понимаю, в России уже дети не рождаются, да? Почему? Рождаются. Просто перестали, Буша, лапки кушать. Да, кто поел, кому-то не повезло. А те, кто кушал, у того дети не рождались, да? Наверное. Да они же, ты знаешь, они, американцы, с Россией никогда прямую воевать не будут. Они будут уничтожать ее. Или химически, или... Бактериологические, а можно тогда вопрос? Они напрямую, они секунды, они напрямую, а они можно идут, тогда вопрос? Никогда... Если Америка хотела бы развала Российской Федерации, почему когда Украина просила дайте нам необходимое оружие, чтобы мы быстро покончили с Российской Федерацией, почему нам его не давали? А это бесполезно. Они знают, что с Россией воевать толку нет. Подождите. То есть они Это ее причина, хотят развалить. Не, вы не понимаете. Они воюют за счет ваших людей, чтобы Россию развалить. У Америки есть оружие. Уничтожили. Есть, но мало. Есть, но мало. Основное мало. Да, По ну, почему они Украине не а они дадут. Не почему они Украине не дадут столько оружия, чтобы Украина развалила Российскую Федерацию? А Украине нечем воевать. Ее хоть загрузи оружие. Кто будет этим оружием воевать? У вас людей нет просто. Тупо. Нету людей. У вас все переловили. У вас колхозы сеять, пахать некому. Все, вот. хорошо. Показывают по Все, все, все. Я понял. Да, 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 да. Поля да. Да, да, да. Тракториста с поля забирают. Да, хорошо. Да. Тогда если у нас нету людей, если у нас нету оружия, почему Россия не может победить Украину? Почему не может? Может, просто Россия не хочет, как вы, уничтожать города. Легко можно развалить любой город. Легко. Угу. Света не Не хотя, потому что там живет нормальный народ, который не надо уничтожить, который отстраивать города не надо. Ладно, Мариуполь будет, как говорится, Украинам. Русские уничтожили Мариуполь, хотя... Мариуполь обстреляли с Украины. Вы его уже восстановили. Вы хоть хотя бы... Мариуп... Мариуполь? А когда, да, когда вы были... Подождите, а когда вы были в Мариуполе? Вы сейчас видели? Вы в Мариуполе когда, вы... когда были? Я мимо проезжал, я не был. В смысле? Откуда вы знаете, вы что... Вы Подождите, откуда вы знаете, что сейчас его восстановили, поскольку... если вы там не были? Зачем? Да, в Ютубе все. А, люди... в Ютубе. Все, вот, все, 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 все. Да, да, чего хорошо стало. Раньше, когда война началась, YouTube закрыло только открыто было для украинской территории. А сейчас хотя бы начали теперь уже YouTube пускать российские блогеры. И сейчас показывают, я просто на Мариуполь гляну а там матерятся, говорит, вот пришли оккупанты. Зачем-то асфальт, новые ложе зачем-то дома строят, ругаются. Угу. Вот так ругаются от радости. Угу. От радости. Смотрите, да, Россия все. Смотри. Россия восстанавливает Мариуполь, да? Уже почти а когда будет э, этот для людей, у которых валятся бараки в Архангельске? Когда будет для них делать дома? Ну, далеко живут, их никто не видит. <свят> далеко живут, их не видно. Да? А тут надо картинку показать, что типа восстанавливает дома. Не, ну подожди. А зачем Россия ну, их разрушала? Если, ну, смотри, вы можете приехать где-то в Сибири, найти дряхлые дома, и вот это снять, как будто вся Россия. <свят> а на самом деле не так, да? Ну смотри, ну, смотри. Возьми Германию вот такую, да, и Россию вот такую. Но сколько восстановить надо вот эту Германию и вот эту Укра... и Россию? Конечно, легче восстановить и дороги сделать эту Германию, чем вот эту огромную Россию. Сколько миллионов живет в Германии? Да, когда... А говорю, сколько миллионов живет людей в Германии? Ну, я сейчас скажу, что незаконно живут больше, наверное. Чем я на просто город. спрашиваю, сколько там людей живет? Вы знаете? понятия не интересовался не знаете если я не ошибаюсь миллионов 80 ну или 90 могу ошибиться я сейчас узнаю сейчас узнаю да это ерунда все Там еще 80 нелегалов а кстати Сейчас, одну секунду. Сейчас, YouTube, столько, Сейчас о, смотрите, И на ней... население, И во... население 84,6 миллионов человек. Но, а в России больше на сколько? На 60 миллионов. И что? Тут же не говорит, что надо обслуживать вам всю территорию Российской Федерации. Вам говорится о том, что надо для тех жителей, которые есть в России, сделать нормальные условия. Почему у вас 13% за чертой бедности? Бобрый. В Германии, если доехать до какого-то поселка, например, 4 километра, а в России, если до какого-то доехать, до него 130 тридцать километров бездорожье, Его же надо построить. Угу. Это деньги. А -а -а. Это не из первого раз. Так а может, если первого... смотрите, так а может, если Россия не в силах обслужить такую территорию, может, ее кому-то надо отдать тем людям, которые будут готовы ну, навести там порядок. Ее раздербанят. Что значит раздербанят? Там, там да, Раздербанят и народ хуже начнет жить. Ну вот, например, смотрите, для ваших друзей китайцев вообще не проблема дорогу построить. Они себе сделают там. Может, стоит отдать там китайцам э, половинку? Да, их уже китайцев там охренеть сколько. А. Я еще сейчас скажу, я в 88 году в Сурике служил, а уже по городу одни китайцы. Уже, уже отдают, да? Ну, ну как они, гражданины России. Ну, ну я, я понимаю, просто... да. Потихоньку Россия китайцам отдает территорию. Не, не отдает, просто они гражданины угу России. Ясно, ясно. Хорошо, у вас ко мне вопросы есть? А вы с Украиной, да? Город Кривой Рог. Блин, у меня, кстати, на сувиске с первого рога пацан. Ну, так бывает. Бывает. Ну ладно, нормальный собеседник, все нормально. Да, конечно, я, нормальный. Все, давайте. Нормально. В ножках Буша давал им. Короче, украинцы комарив выводят в биолабораториях. А, и это ж, мабуть, те биолаборатории, где делали ножки Буша, чтобы у цих, у русских мужиков на пол шестого было, чтобы не розмножувалися.